Так, следующее видео. В общем, зачем все это было? Дело в том, что скрипит стеклоподъемник. Сегодня вот буквально с утра смотрел видео, посвященное Ford Focus 2, где там молодой человек аккуратно ВДшечкой прыскал на троса. Но здесь у нас все абсолютно по-другому. Во-первых, что хочется сказать. Здесь инженеры Ford очень сильно удивили. Для начала дверь крепится снизу. Еще дополнительно стоит здесь крепежик. Раз крепежик. И вот здесь вот должен был стоять два крепежек, но уже заклеено лейкопластырем. Видимо, был оторван где-то и на место не ставили. Плюс еще добавок у нас по два с каждой стороны. Чтобы открутить с этой стороны, вам понадобится вороток. Отверткой тут уже не подлезть. Потом, точно так же, сняв заглушку с дверной ручки, здесь мы видим уже два самореза. И точно так же откручивается один торкс из ручки и один торкс вот отсюда из заглушки, накладки на зеркало. Вот отсюда. Зеркало крепится, вернее, накладочка это крепится вот на такой вот клипсе. Клипса очень жесткая, поэтому тяните, не бойтесь оторвать. Далее, стеклоподъемник. Так, кстати, вот здесь вот еще саму ручку нужно два самореза по металлу открутить. Кстати, сзади, если у нас была какая-то формовка, то здесь у нас уже полноценный поролончик. И он толстенный, и он на клею, но чувствуется, что двери сделаны в разное время. Здесь уже вот этот вот клей отваливается, эта жвачка. И что мы видим? Видим мы, здесь вот наши тросики ходят. Вот они. Вот их. Ходят они очень плотно. Вот здесь где-то трутся. Здесь у нас ролик есть. Вот сейчас нам был бы необходим второй запасной человек. Потому что он бы у нас сжал на кнопочку, а мы бы смотрели, где трутся тросики. Потому что скрип, конечно, адский. Вообще, когда такой скрип появляется, все грешат на то, что это должен быть задир тросов. И это у нас ведет к чему? К последующей замене стеклоподъемника. Но в данном случае у нас стеклоподъемник шикарно двигается. И получается, что так вот снизу можно пальцем гарантированно нащупать и убедиться, что он с ролика не соскочил. А сверху надо очень сильно изловчиться, потому что тут все на самом деле весьма интересной системой сделано. Так, ну попробуем пока что просто помазать, обновить смазку, может быть перестанет шуметь. Так, поставил я уже дверную карту на место. Самое важное, о чем забыл сказать, и в прошлый раз, и в этот, когда ставите, не забывайте, прежде чем все закручивать, проверять провода, правильно ли все подключили. Ну что ж, скрип остался. Что нам это видео дало? Вам это дало понимание, как снимаются дверные карты, как снимается ручка внутренняя и наружная. Мне это дало понять, что если так скрипит стеклоподъемник, то дело, скорее всего, в моторе. Умирает мотор стеклоподъемника. В дальнейшем я попробую в этом убедиться, и если получится, запишу еще одно видео, но уже получше.